Вітаю всіх хто щойно приєднався до нашої програми. Отже, сьогодні, крім того, що Всеукраїнський день психолога ще цей тиждень присвячений пам'яті наших близьких і рідних. Поминання відбувається і у на православному календарі, так би мовити. Отже, і ми вирішили сьогодні, так би мовити, все поєднати і поговорити з кризовим психологом про. Про смерть, про те, як це можна пережити, як про це говорити з дітьми, з близькими? І чи взагалі варто про це говорити? Отже, сьогодні мій гість Єлизавета Грисименко, я вітаю вас. Отже, щодо того наші обрані обраній е, темі я розумію, що е, ну так сталося, що у нас нема цієї культури е, переживати цю смерть, говорити про це. Ми або намагаємося закритися і, взагалі, е, уникати цієї теми, наче б не було. Або ридаємо і шукаємо якихось інших там в пигулках чи в алкоголі виходу з цієї все одно кризи такої психологічної. Що ви думаєте як психолог? Як це взагалі що в нас з нами відбувається? Добрий вечір, уважаємо зрителі. Сьогодні дійсно ми підняли таку дуже складну тему, в якій Уже накоплены большие знания по тому, как помочь человеку прожить утрату. Действительно, каждый человек, который сталкивается с утратой близкого человека, он э, проходит через очень тяжелые переживания. И э, ну, для того, чтобы это вот так можно было иллюзорно представить визуально, психологи этапы проживания утраты э, близкого человека, значимого человека, сравнивают с водопадом. Вот когда человек плывет на лодке, и внезапно он попадает в водопад, в первый момент он испытывает шок. Он не может ничего делать, он летит, куда его несет, и он в этот момент он никак не может повлиять на процесс. И очень часто в момент смерти, особенно если это неожиданная смерть для человека, первая стадия, которую проживает человек, это шок. То есть человек не может думать, мыслить, действовать. Он находится в состоянии шока. Следующая фаза, которая с ним происходит, это очень часто такая фаза, не продолжительная, но она, как правило, какое-то время имеет место быть, это фаза отрицания. Не может быть, чтобы то, что было, это на самом деле. Это, это что-то, этого не может быть. И очень часто бывает так, что человек очень близкий, очень значимый для того, кто умер, находясь в этой стадии, ну, например, в этот момент это может быть и на второй, и на третий день, как раз похороны. Человек не плачет, человек не, не горюет, он, он просто э, еще находится в стадии отрицания. И бывает так, Недоумение. что, например, недоумения родные, бывают тут обвинения, а невестка не плачет, или там, ну, наоборот кто-то там не плачет, не горюет. Человек, во-первых, может просто окаменеть. А он и может он реально находиться в фазе э, не, отрицания? Этого не может быть. Это это, это, это какой-то сон, и сознание просто не дает человеку. Э, это у нас такая сильная боль, что человек говорит, этого не может быть, и он себя соответственно ведет не совсем адекватно тому, что человек умер. Следующая фаза, которая э, наступает, вот человек сло, э, он, э, падает, в, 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 вылетает из лодки, лодка, э, скажем так, на, разлетается на кусочки, и он, наконец, начинает понимать, что это правда, он признает, и он начинает во всех подробностях чувствовать свою утрату. Ну, человек, который свалился в водопад, он понимает, что нет лодки, что рядом острый камень, его может лодка, которая его оберегала от чего-то, да, она разломилась, вот рядом есть какой-то острый камень, здесь еще что-то, и он начинает во всех подробностях очень остро чувствовать боль утраты. Из-за этой фазы начинается следующая фаза, очень насыщенная эмоциями. Это гнев, это горе, это отчаяние, это слезы. Вот здесь человек реагирует очень бурно, и у него на этой стадии очень много бывает гнева и. Э... Очень часто на этой стадии появляется чувство э, поиск виноватого. Или ищется виноватый со стороны, или, э, ну, смотря какая ситуация, человек очень резко начинает обвинять себя в смерти умершего. Это закономерный этап проживания э, вот такого травматического события, как утрата больного. И после этого периода очень бурных эмоций начинается период опустошения. Человек, он столько выплакал, он столько пережил, он может... Эм... Ну вот в эту фазу острых эмоций тут могут быть инфаркты, инсульты, подъемы давления там. И очень очень выраженные, болезненные, просто человек телом прочувствует вот эти все болезни, там могут открываться и, и язвенные болезни. И потом через следующий получится. этап да, наступается апатия, ну, тяжелая депрессия. Угу. И следующий этап, ну вот представьте, этот человек, он плывет, он уже ничего не хочет делать, и в конце концов в хорошей ситуации, при позитивном развитии событий, если у него хватает внутреннего ресурса, или если мы ему правильно помогли, родные, психологи и так далее, то он доходит до этапа, что если я не начну собирать лодки, обломавшиеся с корабля, я утону. И начинается этот период, называется, поиска нового смысла. То есть в той ситуации, которую я пережил, я беру себе в руки, собираю досточки и ищу новый смысл. То есть теперь у меня появляются какие-то новые обязанности, новые ситуации и так далее. И угу. после этого этапа в идеале человек должен выйти в стадию светлой печали. Он выплыл на берег, он сохранил жизнь, он сохранил, может быть, там близких, еще чего-то, и он теперь просто печалится о том, что с ним произошло. То есть э, вот таков закономерный этап развития, и э, нам с вами родным психологам очень важно помочь человеку не застрять на стадии там гнева этих бурных эмоций, э, не получить в этот момент тяжелейшую какую-то там болезнь или ну, вплоть там до инфаркта, до инсульта, угу. потому что такие ситуации возможны. И вот понимание этих этапов. Дають психологу знання на якому етапі, як себе вести. тому що вести себе в різних етапах треба і з різними людьми, сам взрослими, з дітьми, та місце правила. У нас немає э, поки що таких, на жаль, традицій, скажімо, щоб звертатися до психолога. А людство існує вже багато віків, і воно теж накопичило якийсь свій досвід. Що як э, в народі є якісь традиції, які угу. допомагають людині э, пережити. Цей, а або близьким втрутитися у цей процес і якось в якомусь етапі допомогти витягти з цього важкого стану. Ну, дійсно, народні традиції є, і народна мудрость, народні традиції в рамках религіоз парадигма конфесії це не происходило, ці етапи тоже То есть, от первый, э, там вот этот вот этап острой травмы острых бурных эмоций ну как правило во всех народах во всех культурах есть девятый день сороковой день ну может быть плюс минус но в принципе девятый день и сороковой день они существуют фактически во всех культурах и вот до девятого дня это фаза острейшего горя и по э, самым различным культурам Предписано плакать, и для того, чтобы помочь выплакать слезы, существовали плакальщицы. Mm -hmm. Это были не только там где-то там в африканских каких-то культурах, но это было и в Европе. Эта традиция существовала даже и на Украине. Были специальные плакальщицы, когда если кто-то приходил умирал, они приходили и громко плакали. И это было важно для того, чтобы но это давало эффект резонанса горя. Вот как раз-таки для тех людей, которые окаменевали от горя, угу. которые не могли выплакать, вот эти плакачицы они очень помогали э, срезонировать и выплакать. Потому что, к сожалению, очень часто бывает и у взрослых, у детей. Вот ну, я как бы вот, очень часто сталкивалась с детками. Приходит папа, например, умерла мама через месяц папа приводит ко мне ребенка, у него обструктивный бронхит, например. И говорит, вот он кашляет, все посмотрели, и антибиотики пили, и на снимке все чисто, и ребенок кашляет. Сказали, нервный кашляет. Разве такое может быть? А что было? Мама месяц назад умерла. А как ребенок перенес? Вы знаете, он молодец, он очень хорошо. Он не плакал, не капризничал. Он у меня вот такой молодец, настоящий мужчина. А этот мужчина просто не смог раскрыть эмоции, и эти эмоции теперь выходят болезнью. И тогда когда ты начинаешь работать с этим ребенком и помогаешь ему достичь того резонанса, чтобы ну, есть в разных парадигмах психотерапии, допустим, сказка терапии, если то сочиняется сказка аналогично той ситуации, которую ребенок прожил. То ли это папа погиб, то ли это мама умерла от болезни, то ли это бабушка. То есть в зависимости от того, какую ситуацию прожил человек, ты ему помогаешь. В жизни все не могут ходить к психологу, поэтому люди собираются, вместе плачут, и это помогает отреагировать. Для этого существует 9 дней. И, например, в Израиле есть такая традиция, что родные 9 дней вообще не встают и не выходят из дома. Приходят родные, приходят знакомые, они моют, убирают. Родные сидят и плачут 9 дней. И там вот есть такое ну, у них, ну, как бы мудрость, что кто не плачет 9, не выплачет 9 дней, тот будет плакать всю жизнь. Поэтому народные традиции, они выбрали как раз-таки понимание этих этапов, они их отражают. И, ну, они отчасти помогают, но не всегда и не полностью. То есть, вы все-таки радуете близким или друзьям, если у кого-то так и трапилось, то не ждать, пока боль, втраты как-то меняется, Bye. Тоді е, приїхати чи відвідати, чи зателефонувати, а треба все ж таки одразу це робити. Е, поки ще оця біль не вщухла і воно ще болить, і е, ці люди потребують е, розмов, якоїсь допомоги. От як е, слід звернутися до таких? З чого угу. почати? Ну, на самом деле, якщо є можливість на ті ж похорони, пригласити психолога. вот зараз, наприклад, я работаю як візисний психолог, наприклад. в организации там кризисная организация преодоления травматических ситуаций, то сейчас есть такая возможность, когда узнают, например, о гибели и когда похороны похороны даже приглашают кризисных психологов. Сейчас вот дошли до этого понимания, психологи вот помогают такую возможность дают. Но если нету возможности пригласить психолога, очень важно родным просто уметь быть рядом. Не бояться слез человека, который потерял, утратил. Ни в коем случае не надо говорить «Успокойся, не плачь». Угу. То есть, если Прымайся, человек плачет, да, да, не, не, не плачь». Угу. Не надо в этот момент его срочно хватать на что-то, переключать. Ему надо погоревать. И человек, угу. который находится рядом, должен уметь принять это горе, должен уметь его послушать. Это могут быть самые нейтральные вопросы. Там, что ты сегодня делал? Человек, который недавно пережил травму, он так или иначе он выйдет на рассказ о Умише. Я ходил оформлял документы, я ездил на кладбище что-то, и он обязательно так или иначе этот разговор выведет его на смерть. И когда человек плачет, его не надо останавливать, ему надо дать поплакать. Его можно погладить мужчина это или женщина, погладить по голове, сказать, я понимаю, как тебе тяжело, как это трудно поплачь, тебе будет легче. То есть э, дать право выплакаться, независимо от того, мужчина это женщина, девочка это или мальчик. И тут вот, важно на любом этапе уметь э, выслушать человека, которого, у которого была утрата. Вот я, например, из опыта могу сказать, что сейчас очень многие люди, к сожалению, время очень сейчас кризисное, неспокойное, очень много людей погибших, кто-то погиб в АТО, кто-то погиб под бомбежками. И я очень часто сталкиваюсь с людьми, родными, близкими, друзьями. Я когда спрашиваю, ну как, ты звонил там тому-то, тому-то? Нет, нет, нет. Я вот пусть пройдет время, я боюсь разбередить, я не буду, я подожду, а то mm -hmm. там начнет плакать, я не буду знать, что с этим делать. Mm -hmm. Не бойтесь позвонить родному человеку, близкому, спросить, как ты, что ты делаешь, а что там с кладбищем, а поставили памятник, или если вы знаете, что этот человек зарабатывал деньги, человек, а кто тебе помогает, а как ты с этим справляешься? Вот очень хороший вопрос который помогает выйти человеку который перенес тяжелую трату а как ты с этим справляешься то есть человек и рассказывает о своей проблеме и он хочешь не хочешь начинает рассказывать о том как он справляется на какой он выходит ресурс но в острой стадии, когда это, ну я же говорю, до 9, до 10 дней, очень хорошо, если вы придете и поможете человеку, который перенес утрату, взять какие-то обязанности, сходить в магазин, вымыть квартиру. Можно спрашивать самые ну, обыкновенные вещи, давай я помогу тебе сварить, будешь ты там полежишь, ты поспишь. Это, это нормально, это поможет, потому что в этот момент человеку очень важно набраться ресурса. В последующие этапы очень важно человек, особенно когда он находится в фазе апатии, депрессии, Ему очень важно э, начать, начинать как-то делегировать какие-то обязанности. Вот я помог, я это делал. Смотри, вот э, с, там... Там дочку отведи туда, и договорилась с врачом, своди его к зубному. Вот, там я договорился, вот позвони туда, вот тот тебе привезет дрова. Вот, я узнала, как оформить эту, допустим, какие-то деньги, или вот я узнала фонд, пойди узнай, расскажи. Очень важно вовлечь человека, чтобы он начал действовать. Но иногда человек настолько выснажен горем, ну что ему действительно очень нужен ресурс психолога, как-то проговорить, как-то поработать с телом. Иногда очень важно какие-то такие вещи, которые даже э, помимо сознания, то есть э, мягкий и легкий гипноз, лечебный сон, когда врач, психотерапевт просто дает лечебные установки на дыхание, как работает сердце, как работает дыхание, на восстановление, потому что иногда человек настолько раз, разобран, настолько он может соматизироваться, он может просто лететь в такую соматическую патологию, что просто знайте, что есть такая возможность обратиться к психологу. И психолог поможет э, вот эти реакции помочь пережить. Самое главное, проговаривать, дать человеку, не переводить его, не говорить, ой, не надо, ты сейчас расстроишься. Дать послушать. Mm -hmm. Ну и еще э, трошки про, э, снова и про детей. Вот э, это действительно эти травмы, особенно что до втрат, они настолько глубоко э, Залишаються в дітях, що потім вони псують їм все доросле життя, не кажучи вже про здоров'я, але і психологічний стан в тому числі, і інколи неможливість створити а, і свою сім'ю, якісь а, бути щасливими, взагалі, а, як з дітьми ви порадите? детки в зависимости от возраста проживают утрату родных по-разному. Дети, считается, что до двух лет ребенок вообще не понимает, что такое смерть. Он просто страдает, он может как-то депрессировать, он не понимает, что такое смерть. С двух до четырех до пяти лет ребенок находится в стадии метафорического мышления, сказочного мышления, и он ну, подсознательно он уверен, что это какой-то сон, что вернется мама, там папа или бабушка. И, кстати говоря, никогда нельзя говорить детям, что бабушка или папа или мама заснули. Боже упаси, потом такие страхи начинаются. Дети боятся спать, не заснули, умерли. Можно сказать ребенку, что там у них выросли крылышки, они улетели на небо. Но ни в коем случае не заснули. Дети потом боятся темноты, будут засыпаться. После 5-6 лет дети уже понимают, что такое утрата. И вот, они, вот дети, начиная с 5-6 летнего возраста, они очень тяжело страдают. И с ними надо говорить об этом, поддерживать в том, что им тяжело, что вот, ну, близкие должны говорить о том, что мы с тобой рядом, мы понимаем, тебе тяжело, но мы справимся вместе. И тут бывает важно ну, с ребенком проговорить о том, что со смертью родного любовь то ли это бабушки то ли дедушки то ли мамы папа остается с ребенком остается с ребенком поддерживает помогает можно привести примеры из сказок когда там умершая мама превращалась то ли в корову буренку через которую хаврошечка в одно ухо залазила в другую то ли возвращается какая-то птица то ли чем-то любовь возвращается и остается с детьми всегда и их опыт который они успели дать и mm -hmm. вот э, очень помогает с детками э, такие вещи, как давай мы напишем маме с папой письмо бабушке, дедушке, мы положим под фотографию, мы положим рядом свечкой, и мама там или папа, или бабушка, дедушка обязательно услышат. Очень хорошо, чтобы это были слова благодарности. Вот я хочу завершить, может быть, я не знаю, сколько mm -hmm. у нас времени, словами Шекспира замечательными. У него есть такой сонет, он обращается к м, любимым, к родным утратившим, и он говорит о том, что у на, у нагро, надгробной плиты. Не говори с тоской, их больше нет, но с благодарностью они со мною были. Mm -hmm. Если мы научим деток или родных, возлюбленных, которые утратили своих родных, говорить спасибо тем, кто были, за что, вот вспомнить, что было хорошего, проговорить и объяснить, что это остается с ним, то мы поможем пережить эту утрату. Спасибо вам великое. Я думаю, что... Нас почули люди, особливо тим, кому потрібна ця допомога. Не залишайте своїх близьких, будьте поряд у будь-якій миті і в горі, і в радості, як то кажуть. Ми продовжуємо нашу програму.